Я снова пришел в лес, в свой шалаш. Развел костер, благо валежника. Сухих дров тут достаточно. Взял с собой нехитрую вкусную похлебку, чай. Мне нравится бывать в лесу, здесь очень спокойно, хорошо думается. А еще я повторяю здесь святые имена Бога. Размышляю, думаю о чем-то очень важном в своей жизни. Мне здесь хорошо, и я люблю бывать в лесу. Красиво, спокойно и на душе хорошо.